Всем привет! Все, настал этот день, 7 число. Подтянули карданчик, вы были правы, кто писал. Все замечательно, теперь еду как будто как на новом автомобиле. Прям вот непривычно. Уже привык, что гремит все. Вот. Машину, опять же, я не обсираю. Я просто пишу свое мнение, чтобы люди знали. Машина мне нравится полностью. Поэтому я купил ее заново, эту машину. Обновленную. Для работы, возить, не возить, динамика, погрузка, как едет. Поэтому я выкладываю видео, чтобы люди видели, что с машиной происходит и так далее. Вот такие дела. Все отлично, все хорошо, все работает.